19 ноября вышли на прогулку с пыжей. Будем сегодня его немножко обучать команде подача. Посмотрим, как он будет подавать. Песик, конечно, не из легких. Очень трудно поддается дрессировке. Но попробуем, попробуем. Попробуем. Сейчас вот он побегает. Побегает немножко. Опорожнится. Чтоб легко работать. И тогда мы попробуем его дрессуре. Команде подай. Это будет имитировать у нас э, дичь. Вот буквально. Вот из перышка у фазана. Вальчныпа. Вот. Такая имитатор. Будем пробовать его, чтобы он подавал. Посмотрим. Песик гуляет, развивается хорошо. Немножко похудел, потому что потому что кинологи сказали, что жирная собака очень плохо продается в дрессуре. Пришлось его посадить маленько на диетку. Но ну, не то, что там. Он питается хорошо, но шустрый, подвижный. Деленький а вот что-то зачуял. Вот что-то ищет, ищет. Уже маленький, а поиск уже есть. Есть поиск. Что-то какая-то... Что-то там есть. Он что-то услышал. Вот теперь... Чутье есть у него. Есть чутье. Но надо развивать, конечно. Вот. Такие вот дела. Так ничего. Шустрый, подвижный, ласковый. Очень любит детей. Пыш. Подай. Щи-щи-щи-щи-щи-щи. Подай, подай. Нет, подай, подай, подай. Щи-щи-щи-щи. Ши, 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 ши. Ши, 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 Подай, подай, подай. Вот молодец, молодец. Сейчас дам, сейчас отработал, заработал, молодец, молодец мой малик, пыжа, пыжа, умничка, умничка, пойдем дальше. Вот так постепенно, помаленьку и обучим. Это очень трудное, кропотливое дело. Ну, а без этого делать на охоте нечего. Потому что команда под... найти и подать, это основная, я считаю, команда для охотника. Потому что если он будет находить, а подавать не будет, это считай, что он ее нашел и толку не будет, в общем. Результата охоты не будет, удовольствия от охоты не будет. Самое интересное, это когда идет подача. Кобелек подает дичь вот такие вот дела ну все дальше съемку прекращаю и будем просто мы его уже по ходу сами обучать еще несколько подач команда рядом выполняться будет у нас еще ну и прочее постепенно щенку пять с половиной месяцев уже работает вот заметил каких-то птичек и вот начал поиск начал поиск ну что значит э, легавая? именно по птице по болотной по боровой птице ну все прекращаю съемку всем удачи